Комары досаждают летом и в городе, и на даче, и во время пляжного отдыха. Чтобы прогнать насекомых, обычно используют репелленты, но большинство промышленных составов очень неприятно пахнет, так что применять их лишний раз не хочется. Можно воспользоваться природной альтернативой. Кровососущие насекомые не переносят запах рябины. Достаточно сорвать несколько листов с ближайшего дерева, растереть в руках. Полученную кашицу оставить на коже, аромат отпугнет комаров. Аналогичным действием обладает валерьяна. Еще можно взять в руки ветку бузины, но ее размазывать по рукам и шее не стоит. Растение может быть ядовито.